За эти 20 лет Ну вот не ты без из врача, помощи, да. ну, если кто-то из слушателей не знает, вот до того момента, когда Роман решил оставить, так сказать, государственную медицину, я так считаю, что эта государственная медицина очень потеряла в лице Романа, ну, времена, так сказать, не выбирают. Роман стал ведущим сомнологом. На мой взгляд, это та личность, которая сформировала сомнологию без ложной скромности, не потому что мы дружим, а потому что это действительно так. И вот до этого, до какого? До 17-го года ты работал До в Барвихе? До 18-го, до 18-го года. 2018-го. Роман превратил санаторий Барвиху, так сказать, все знали не про санаторий Барвиху, все знали про отделение сна в санатории Барвиха, которым руководил Роман Вячеславович Бузунов. То есть, мы говорим Ленин, подразумеваем партию, тогда говорилось сомнология, Барвиха, Бузунов.